Это второй сбор кадетской сборной Украины. В отличие от первого сбора приглашены абсолютно другие дети. 17 человек на сборе присутствуют, из которых только 5 человек были на первом сборе. Это сделано сознательно. Я очень благодарен Федерации, что она дала возможность просмотреть детей, которые не попадают в основной как бы так, эшелон сборной. Мы посмотрели, сделали выводы, составили представление. Мы смогли пригласить сюда детей с абсолютно со всех команд, которые есть у нас в Украине. То есть мы охватили все регионы. Я думаю, что это даст толчок в первую очередь для развития баскетбола в регионах Украины. Здесь дети представителей западного региона, и восточного и южного. Поэтому это очень полезные сборы. Ребенок должен почувствовать, что такое сборная, отношение федерации к сборной. Увидеть, у нас девочки все хорошо одеты и так далее. Поэтому этот сбор очень важен с точки зрения просмотра на будущее. Они борются за место в сборной летом. Кто поедет на сборы летом? Турнир у нас следующий будет аж летом. Дело в том, что у нас сейчас основная задача ⁇ это отобрать 24 человека на лицензирование. То есть мы просмотрели более 40 кандидатов на первом сборе и на втором. И мы должны выбрать из них 24 человека. Ситуация осложняется тем, что у нас несколько ведущих игроков травмированы. Вот до сих пор не остановилась Наташа Булавицкая. Это наш ключевой игрок, который в прошлом году играл на чемпионате Европы. Поэтому мы будем смотреть, и до конца февраля мы должны принять решение, кто же будет эти 24 человека. Впоследствии на летний сбор из этих 24 мы отберем 16, но это будет уже по итогу игр в детской лиге. Ездим, смотрим, как они себя проявят. Все-таки очень важно не только, как ребенок себя ведет на сборах, и как он потом работает у себя в клубе. Как он возвращается, насколько он прибавил, насколько у него есть скажем так, желание работать дальше. Честно сказать, я очень боялся. Все-таки холодно, действительно. На самом деле температура очень комфортная и в номерах, и особенно в спортзале. По крайней мере, в том городе, где я тренирую команду, у нас в зале гораздо холоднее. Здесь нормально. Замечательные девочки, замечательные тренера. Таких тренеров нужно поискать действительно. Тренировки немножко тяжелые поначалу были а потом уже привыкли к нагрузкам физическим этим. Ну, девочки действительно очень хорошие, все сильные, достойные конкуренты, если честно. Я не пробовала себя пятым номером, и здесь сегодня я уже попробовала себя пятым номером. Это было что-то, если честно. Думаю, что шансы есть у всех, не исключая меня. Конечно же, я хочу попасть в сборную. Это мечта моя.